Сезон 2024 года стал серьезным испытанием для команды «Туран» из Туркестана. Но клуб успешно достиг своей главной цели – сохранил место в казахстанской премьер-лиге. Это был непростой путь, множество трудностей, плотная борьба за каждое очко и в итоге заслуженное 12-е место с 20 баллами в активе. Дорогие болельщики, в этом видео мы подробно разберем ключевые события и проблемы, почему этот клуб стал символом упорства для Туркестана и чего ему удалось добиться. Оставайтесь с нами, не забудьте подписаться на канал и поставить лайк этому видео. Впереди много интересного. Төрт футболшы бар. Қазір мына шабуылды көрейік. Қақпаға соққы және бұл гол. Туран командасы жылдам гол соғып отыр. Бірінші минутта. Команда «Туран» стала частью высшего дивизиона Казахстана после создания Туркестанской области. Это было важное событие не только для клуба, но и для региона. В своем дебютном сезоне «Туран» удивил многих, оставшись в премьер-лиге. Причем соперники туркестанцев были достаточно сильными. Сезон 2022 года стал еще сложнее. Плохие результаты, нехватка стабильности в игре и частые поражения привели к тому, что «Туран» оказался в зоне вылета и по итогам сезона был вынужден покинуть высший дивизион. Тем не менее, в первой лиге «Туран» сумел показать характер. Уже через год команда вернулась в премьер-лигу, заняв второе место и получив статус серебряного призера второго по силе дивизиона. Этот успех стал возможным благодаря усилиям нового руководства, которое решило кардинально изменить подход к управлению клубом. Главным тренером вместо Александра Фамильцева был назначен Ринат Алюетов, а также произошли изменения в составе и структуре команды. Будет уезжать. Огромное спасибо за работу, за опыт, за то, что вы в этом году сделали. Вы заставили многие команды шевелиться. Сезон 2024 года стал для «Турана» стартом с чистого листа. Состав команды был обновлен практически полностью, на 90%. Команда попрощалась с давним капитаном Касымжаном Таиповым, который долгие годы был одним из главных лидеров коллектива. Вместе с ним клуб покинули и другие казахстанские игроки. На смену им пришли легионеры из Восточной Европы. «Туран» стал одной из команд, в которых иностранные игроки доминировали на протяжении всего сезона. В составе насчитывалось 15-16 легионеров, а на поле в матчах играло по 8-9 иностранных футболистов. Интересный факт: за весь сезон только в одном матче основного состава оказалось 5 казахстанских игроков. Однако тот матч против Келимая завершился крупным поражением со счетом 0-5, что лишь подчеркнуло проблемы с ротацией и балансом в составе. Начало сезона команда провела на стадионе имени Кажимукана в Шымкенте. Это было связано с тем, что домашний стадион Туркестан-Арена находился на реконструкции. Только в сентябре клуб вернулся на родной стадион, где спустя 2 года провел первый матч перед своими болельщиками. Несмотря на все трудности, «Туран» сумел одержать 5 побед в этом сезоне. Команда выиграла 1 матч у Атырау, а также дважды обыграла «Шахтер» и «Кызылжар». Матчи с этими 3 клубами принесли «Турану» в общей сложности 15 очков. Сезон 2024 года стал для «Турана» проверкой на прочность. Несмотря на непростые условия и серьезную конкуренцию, команда сумела сохранить свое место в премьер-лиге. Это важный шаг для клуба, который продолжает строить свою историю. Каким будет будущее «Турана»? Сможет ли команда подняться выше в турнирной таблице в следующем сезоне? Узнаем уже в 2025 году. А пока подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк этому видео и делитесь своими мыслями в комментариях. До встречи в следующих выпусках. Бірінші болып жеткен Атырау командасының ойыншылары Тускиштің соққысы, есеп 1-0. Айтып ауыз жиғанша Туран командасы есепті ашты, құрметті көрермен. Қалайша
осылайша және Туцкич ерекше мәнерде